Друзья, когда я фотографирую на Эгершельде, на маяке, меня часто спрашивают: Юлиана, а если мы придем вечером, может быть, будет поменьше людей? Смотрите, сейчас закат и поток людей не уменьшается. Это говорит о чем? О том, что если вы хотите сделать себе классную съемку на маяке, на Эгершельде в Владивостоке, я бы вам посоветовала встать максимально пораньше и где-то уже минут через 30 после рассвета начать фотографироваться.